Комбинат по переработке леса инвестором реализован на 80%. Цель предприятия – организация непрерывного цикла перерабатывающего производства от получения первичного сырья древесины и его распила до изготовления готовой продукции – брус, доска, мебельный щит, погонажные изделия. Насколько вентиляция у тебя здесь? Вентиляция, не задушишь людей? Нет, вентиляция здесь рассчитана, этот 800 кубов в час вентиляция, а остальные два цеха будет по 1000 кубических метров в час. Сдача объекта конец декабря 1, он раньше сколько планировали, да, а к концу октября уже запустится полностью Ярик-завод. И сколько у тебя кубов? У нас изделий сколько будет? Изделий у нас будет где-то 500 кубов в месяц. Категория. Мебельная доска, мебельный брус. Ну сколько? 10, 15? 150 кубов планируем в этом цеху производить мебельной доски и мебельного бруса. Категории, скажи, 10 у тебя их, 5 их? Категория всего где-то 6 видов. 6 видов? Да. Мебельный щит будет, как срочный. И какая прибыль у тебя будет? Прибыль, да, в Эндале. Не, у тебя соглашение есть? Куда ты будешь продавать это? Есть, сейчас я расскажу вам. У нас есть соглашение в данное время, если на внутренний рынок, это с Тульским заводом, доком. Уже есть? Уже есть, подписан. Это внутренний рынок, у нас 2 завода, которые конкретно с нами договор заключают. Это Тульская область, Московская область. Так. Московская – это внутренний. Потом внешний рынок – это Турция. С Турции уже 2 раза представители приезжали. То есть сбыт у тебя наладится. Это самое главное, кстати. А вывоз как у тебя будет? Вывоз будет своим транспортом, если будет... Железнодорога? Нет, через Новороссийский порт будем открывать. А внутренний рынок будем машинами. Нет, ты давай Новороссийска на машину, что ли? Да, комбинированный транспорт. Почему не ЖД? Ну, ЖД тяжело там, это погрузка, там построена, а возле загрузился и сразу через 3 дня уже на порту машина. Она более оперативно, да, идет. Мы эту логистику... И сколько кубов она везет? Ну, где-то в среднем 40 кубов она будет, уже готовой сухой продукции. 40 кубов. Да. А сколько вырабатывать примерно будешь? Прогноз есть? В месяц я буду где-то до 500 кубов. 500? Готовой продукции, да. Делегированная ранее Минприроды Ингушетии задача по организации легальной закупки сырья у местных поставщиков, по словам руководителя ведомства Магомеда Юлоева, находится в работе. Уже проведен ряд встреч с местными лесниками, ведутся переговоры для достижения взаимовыгодного для всех сторон соглашения. Таким образом, власти рассчитывают пресечь беспорядочную и незаконную вырубку лесов, обеспечить поставщиков стабильными заказами по рыночным ценам, а комбинат сырьем. Официально цены разрешены, да, ценаха, бог быть голос. Вот дать им там делянки, давать. Ну, я не знаю, как эта процедура. А потом, мы с тобой говорили об этом, чтобы он складировал здесь. И надо будет, использовал и продавал его. Вот сам можно запретить, Дывейн, Алди, Хаммади, Важмади, Волбат. Ну, может быть, легализовать их, просто сказать, Хажил, здесь весь лес будет скупаться. Вот это возможно? Возможно. Нах голубя, хоз камял и Хажил за 6 тысяч домудок кёрс. За 10 тысяч хаец уахс. Шуаны пейт бы, угуны пейт бы. Юрта каманы пейт бы. Вот какая цель вот этого предприятия, организации. Реально, хамаш, хади. Не надо воровать, надо зарабатывать. В перспективе компания планирует строительство цехов по производству мебели и лакокрасочного на базе лесоперерабатывающего комплекса. Это позволит создать многофункциональное предприятие. Инвестор обратился с просьбой оказать содействие в его реализации. Руководство региона предварительно инициативу поддержало, поскольку ее претворение в жизнь способствует созданию рабочих мест и дополнительным налоговым поступлениям в бюджет республики. Махмуд Али Калиматов подчеркнул важность поддержки подобных предприятий для жителей республики, заявив вместе с тем, что соблюдение всех норм безопасности и наличие качественных очистных сооружений является приоритетом при их организации. Этот вопрос будет находиться под личным контролем главы региона. Не БУ там какие-то? Нет, это новые. Новые? Откуда ты купил? Это с Китая мы привезли. С Китая? Да. Новые? Это нулевые. Вот сейчас собираем первую в Сколько рабочих будет здесь? Здесь, да, Эндале по проекту рассчитан 46, но так как мы будем еще и лес рубить, да, Эндале до 70 дойдет. Это у нас административный бытовой корпус. Здесь столовая, там кухня, здесь выставочный зал.
Харс малелас. А суну вот очистной чуей. Да, и А сейда полу Все, да. Понял? Я понял. Очистные не будут. Я вот лично вот себя спрошу. Берите, как хотите. Здесь должен быть, чтобы не вышло, чистое вы должны выйти. Ставьте локальные заключения. Мало того, очистные ставите сразу на обслуживание, с кем вы покажете договор. Техническое обслуживание. Далее руководитель региона посетил комплекс спортивной подготовки «Мужичи», построенный полвека назад. Он располагает сооружениями крытого и открытого типа, предназначенные для проведения соревнований, учебно-тренировочного процесса, физкультурно-оздоровительных и спортивно-развлекательных мероприятий по различным видам спорта. Центр весьма востребован, в том числе и благодаря своему расположению в предгорной местности, однако в последние годы он значительно обветшал, и возможности организации на базе спорткомплекса сборов и других мероприятий, инициированные в этом году восстановление и расширение центра, призваны решить эту проблему. Сыздан, Хаммадилы. Алихан, сколько человек работает здесь? На сегодняшний день 100 здесь постоянно. Я вижу. Я здесь был, поэтому у меня 3 сравнение месяца. есть. 3 месяца. Состояние. А вот Есть эти новые все лестницы, фронтоны, вот эти все. Вентиляцию вывели, двигателя. Вот эти. Вот это то, что говорили, опять Да, же, укрепи. хорошо. Душами спортсменов. Нет, сейчас такого нет. Там же вентиляция. Вентиляция есть? везде есть. Есть. Объект должен быть цельный здесь. Цельный. И освещение здесь должно быть. Вот, везде вот есть. везде столбы уже стоят, сейчас уже светильники устанавливают. Расположение спортивной базы в Среднегорье привлекательно как для спортсменов со всей страны, так и для туристов. Нужно подчеркнуть то, что нам подарила природа, облагородить прилегающую территорию, организовать парковку и места отдыха. Тогда люди потянутся к вам, и центр будет более востребован, заметил Махмуд Али Калиматов. Хади Добриева, Хусейн Гагиев, Новости 24.